Сегодня специальный гость в студии сьогодення сегодня» Сергей Михайлович Панкратов. Головный позаштатный инфекционист Управления охраны здоровья Херсонської областной державной администрации. Витаю вас. Сергію Сергей Михайлович, скажите, пожалуйста, какая сейчас ситуация склалася в области щодо захворювань респіраторних респираторных инфекций и гриппа? Ну, в начале января и на этой неделе ситуация, в общем-то, не отличается от обычной сезонной. Отмечается небольшое повышение заболеваемости, особенно среди детей. Вот. Но эта заболеваемость идет на бытовом уровне или на амбулаторном. То есть больные еще до той степени тяжести, чтобы поступить в стационар, не доходят, так сказать, а могут еще пока лечиться дома. Вот. Такой предэпидемической ситуации пока нет. И существует такое понятие, как эпидпорог, которое показывает количество заболевших. Он примерно еще наполовину, так сказать, заполненный. То есть еще у нас угрозы пока эпидемии нет. Зараз спостерегаются раптовые перепады температуры и вологости повітря, Чи впливает якость на здоровье людей? Ну, обязательно. Ну, прежде всего, это, конечно, на чувствительных людей и на тех, у кого сосудистая патология. А в плане респираторных и особенно гриппа тоже свои особенности. Потому что грипп, например, он легко передается, когда температура отрицательная. То есть при морозном, в воздухе он существует, вирус существует в природе намного дольше, чем при теплой температуре. А вот эта теплая температура, она способствует распространению простых респираторных заболеваний, простудных, потому что люди раскрываются, охлаждаются, а охлаждение ⁇ это один из моментов, который способствует заболеванию. Загалом по Украине высокий уровень захворюваності на грипп. Что можете сказать про Херсонщину? Но, есть пока еще тоже нельзя сказать, что какой-то особый уровень по Украине. Он идет на уровне опять-таки сезонного. Вот. Хотя по прогнозам, конечно, эти, как получается, по прогнозам обещали подъем заболевания в декабре месяце еще. Но пока погода, пока еще особенности эпидемические оттянули нашу вспышку. Грипоз до Января, а то може бути до конца января, а то може бути і до початку февраля. Конечно, заболіваємо в но такого рівня заболівання по прогнозам наших учені і спеціалістів на Україні не очікується, в тому числі і на Херсонщині. А які профілактичні заходи порадити мешканцям регіону? Ну, профилактику можно разделить на две группы. Это первая – медицинская профилактика, а вторая – это бытовая и общественная. Но медицинская профилактика на первом месте – это вакцинация. Сейчас, конечно, уже вакцину <coughs>, применять и проводить прививки поздновато. Хотя для того, чтобы хотя бы какой-то иммунитет противогриппозный развился, достаточно и двух недель. То есть, в принципе, можно и сейчас прививку сделать потому что, я думаю, до конца января, до начала февраля еще заболеваемости не будет, поэтому какой-то эпидемический иммуни... иммунологический порог будет защищен. Вот. Второе, это есть различные медикаментозные препараты. Ну, тут уже так я их рекомендовать не буду, потому что это, в общем-то, медицинское дело. Нужно обращаться к участковому врачу своему или к семейному, который порекомендует. Потому что, Каждый препарат имеет свои особенности, а у каждого человека есть свои заболевания, поэтому нужно именно медицинский контроль. Ну, кроме того, это общие такие вот препараты, как витамины различного рода. Вот. А в бытовом плане это нормальное питание и закалка, потому что закалка, здоровый образ жизни имеет большое значение. Но еще несколько важных моментов таких. Первое – это избегать охлаждения потому что охлаждение ⁇ это первый путь заболевания. Второе ⁇ это когда начинается угроза эпидемии, повышения уровня заболевания, не собираться в различных людных местах. Особенно это касается беременных, потому что беременные восприимчивые к гриппу и к респираторным заболеваниям в первую очередь, а вот посещение рынков там и прочих всяких коллективных мероприятий, конечно, это путь к заражению. Ну и последнее, если человек заболел, то он должен дома быть. Не ходить ни на работу, ничего, потому что один больной заражает весь коллектив, и потом и от больного пользы нету, а страдают все его коллеги, товарищи. Если человек заболел, то ему нужно лечиться, и причем лечиться не самостоятельно, а все-таки обратиться за медицинской помощью, потому что хотя бы специалист должен сориентироваться где больному лечиться, то ли можно дома, то ли надо все-таки будет направиться в стационар. Ну и опять-таки, если уже чувствуешь признаки простуды, то нужно оставаться дома. И момент еще какой, все-таки посещение поликлиники больным человеком тоже нежелательно. Тут уже нужно индивидуальная, так сказать, либо скорая помощь, либо участковый врач или семейный на дому. Дякую вам за корисні та ґрунтовні відповіді. Нагадую, що сьогодні спеціальним гостем студії новини сьогодення був Сергій Михайлович Панкратов, головний позаштатний інфекціоніст управління охорони здоров'я Херсонської обласної державної адміністрації. На все добре.